В нашей стране кризис. Многие предприниматели задают вопрос, можно ли выжить в условиях кризиса? Мы зададим вопрос глубже: Можно ли стать успешным, когда кризис в стране? С этим вопросом мы придем к сегодняшнему моему гостю, которого я с удовольствием вам представляю. Это Вячеслава Панасенко, ресторатор с 2003 года. Добрый вечер, Вячеслав. Добрый вечер, Евгения. Сегодня вот такой непростой вопрос. Как вы считаете, можно ли выжить и стать успешным в условиях кризиса? Безусловно, конечно же, можно. Угу. Почему? Потому что кризис всегда дает новые возможности собраться с мыслями, что у тебя не так, mm -hmm. вот, почему ты теряешь деньги, вот. и, естественно, провести полный анализ и построить в этих условиях практически заново всю работу, провести реструктуризацию поработать над лишними расходами, о которых ты раньше и не задумывался, когда все было хорошо. Вот, что дает, соответственно, очищение. Угу. И с точки зрения конкурентной борьбы на рынке, безусловно, тот, кто не занимается самоанализом, самокритикой глубоко, глубоко вот, он, естественно, ждет просто, когда кризис закончится, естественно, что погибает за этот период. Соответственно, рынок очищается, он становится качественнее, он становится сильнее и лучше. Могу ли я анонсировать такую тему, что сегодня Вячеслав Апанасенко будет раскрывать свои секреты успеха, как строить свой бизнес, как строить ресторанный бизнес вот в реалиях нашего города? Я бы так сказал, секретов, безусловно, никаких нет. Почему? Потому что секреты в 21 веке информационном абсолютно все доступны. Есть сегодня всемирная сеть интернета, любая информация сегодня в свободном, бесплатном доступе. Поэтому вопрос не в том, чтобы обладать секретами, вопрос в том, чтобы ими воспользоваться. Но вы один из самых успешных рестораторов нашего года. 2003 год – это создание рапон, э, ресторана Якитория. «Якитория», Потом у нас были Рапонги, потом Гранд Помидори, потом Шамбала, Ля Терраса. Это известные бренды в нашем городе и которые сейчас продолжают существовать, несмотря на то, что вы открываете все новые, новые, новые направления. Ну, я бы не сказал бы, что это чересчур успешные объекты по причине того, что совершенству нет предела. Вот, безусловно, пока мы считаем, что то, что мы делаем, совершенно, вернее, когда мы начали считать, что оно совершенно, мы перестали быть объективными, и, соответственно, все пропало. Ага. Поэтому настоящий... Предприниматель, он всегда видит все свои недостатки и постоянно работает над собой, что дает возможности роста и развития полного, во всех случаях, в данном случае финансовой направленности и, соответственно, в качестве самого бизнеса. Вы знаете, я прямо уже сразу вижу этот рецепт успеха. Первый ингредиент видит всегда свои недостатки, правильно? Мы будем так собирать такую копилочку к концу программы. Что для вас сейчас ресторанный бизнес? На сегодняшний день мое понимание ресторанного бизнеса – это, прежде всего, доступность. доступность, Потому что человек не должен идти в ресторан раз в месяц, раз в году по, по случаю какого-то праздника. Он должен идти в ресторан, потому что там дешевле, быстрее чем дома. И не нужно потом убирать посуду. И, соответственно, можно пригласить друзей, можно пригласить семью, родителей. В выходной день очень хорошие традиции и так далее. И, соответственно, приготовить еду дома всегда сложнее, а воспользоваться мастерством хороших шеф-поваров, которые также работают над этим, конечно же, приятней. Угу. Поэтому хороший ресторан сегодня – это демократичное место, буквально в смысле демократичное, потому что дем, демократия это власть народа, да? соответственно демократичное место это э, ресторан для всех, угу. э, где могут э, рядом находиться и студенты, и политики, и предприниматели, и пенсионеры за чашкой кофе либо каким то салатом, вот, э, и все себя уютно абсолютно чувствуют, потому что это, э, скажем так, общество э, и Рестораны должны быть, прежде всего, для нашего общества. Не разделять на успешных, неуспешных, богатых или бедных, а быть абсолютно открытыми для всех. Соответственно, демократичный интерьер, который не должен вызывать никакого негатива, он должен быть созвучен с той кухней, которую позиционирует ресторан. И, соответственно, сопровождение всего остального, это сервис, назовем его так, куда входит и атмосфера, и музыка сопровождающая, которая должна быть заметна, и, и еда, которая должна быть интересна, полезна, прежде всего, энергетична. И, соответственно, напитки, которые ресторан предлагает для сопровождения, скажем так, еды и вообще всевозможных других бонусов, которые может предоставить ресторатор, когда он работает немножко больше, чем просто на покормить людей. А что? на что еще больше работает? Ну, современный ресторан должен думать, прежде всего, используя, скажем так, менеджмент, так называемое управление, да, использовать полностью все рычаги, для позиционирования себя на рынке это, естественно, и накопительная система бонусов, и всевозможные акции, которые проводит ресторан. То есть, допустим, вот смотрите, вы видите в меню какое-то блюдо, да, но каждый раз не хотите его заказывать, потому что вы, допустим, консерватор по натуре и, соответственно, не можете себе позволить рисковать, а вдруг это не мой вариант. Да, вдруг я даром потрачу деньги, мне не понравится, и, соответственно, вот, буду в следующий раз, не, не, буду ходить в этот ресторан, потому что испорчу себе настроение. Потом мы проводим всевозможные акции со скидками и даем возможность людям попробовать новые блюда какими-то мини-сетами, угу. какими-то угощениями, вот, для того, чтобы люди открывали для себя многогранность вообще как таковой, кухни, кулинарии, десертов, вин, всевозможных сопровождений для того, чтобы как можно больше человек раскрывал в себе вкус. Потому что через вкус, через вкус, человек развивает в себе как бы новые грани своего существования, бытия, скажем так. Безусловно, это не чревоотробие, это принцип Лучше меньше, да качественнее. Знаете, я прям борюсь сейчас с желанием вернуть нашу тему на обсуждение кулинарии. Я очень долго делала кулинарную программу, поэтому для меня это прям вот искушение из искушений. Но у нас есть план. И смотрите, до разговора в студии мы с вами обсуждали, вы когда-то сказали такую фразу, что ресторан сегодня это модель города, модель существования общества в целом. Как вы это понимаете? Ну, смотрите, мы можем как бы много на эту тему рассуждать, но есть конкретные примеры. То есть есть целые страны, такие как, допустим, Париж во Франции, да, Вообще есть гастрономические страны, такие как Франция, вот, такие, как э, та же Испания, которая сегодня претендует э, борется с Францией за, за то же звание именно гастрономической страны. Вот, э, соответственно, города такие в Украине, можно привести пример, как Львов, да, где сконцентрированы очень хорошие рестораны э, для туризма для приезжающих гостей посмотреть достопримечательности города. Соответственно, любое посещение туристов заканчивается обедом, вот, либо ужином в приятной компании, людей, атмосфере вина, вкусной еды. Вот. И, безусловно, это является стимулятором, мотивирующим людей на посещение данного города, либо целой страны. Почему, допустим, в Турцию сегодня люди едут прежде всего за солнцем да, в определенный период, когда у нас прохладно, и за морем. Хотя море у нас тоже есть, но нет сервиса. А во Францию организовываются целые гастрономические туры, куда люди едут действительно посмотреть, как производится вино в шато, как делаются хорошие сыры фермерские в небольших хозяйствах с, скажем так, с подходом, еще заложенным веками назад. И это, естественно, все очень интересно, и это все приносит, является формирующим валовый доход целых государств. Вот, потому что бюджет Парижа на 78% не зависит, а пополняется за счет туризма. А ВВП Франции в целом, он имеет показатели даже выше. Почему? Потому что многие страны используют такой потенциал, как собственные, скажем так, источники, чем они могут поделиться, очень активно. Хорошо. Пророчите ли вы такую славу Николаеву? Может ли Николаев стать вот такой вот кулинарной столицей Украины? Безусловно, любой город Украины имеет массу преимуществ, в том числе и туристические направления, которые могут очень неплохо развиваться на сегодняшний день и конкурировать с такими городами, как Одесса, Львов, Киев. Почему? Потому что город Николаев изначально был с историей, заложен как судоверь. И, конечно же, для этого есть все предпосылки. У нас буквально пару минут осталось, но есть такая теория, что Николай для того, чтобы сделать туристическим центром, нужно сначала причесать. Как вы считаете, есть ли шанс и что нужно делать для того, чтобы так? Безусловно, шанс есть. Для этого нужна стратегия развития города, для этого нужно желание всех жителей которые здесь живут, а не только политиков, либо чиновников, которые занимаются управлением города, которым поручили, скажем так, эту функцию. И общими усилиями мы можем, естественно, привести город в порядок. Туризм начинается с принимающих, скажем так, ворот. Это соответственно железнодорожный вокзал, это автовокзалы, это аэропорт, безусловно это дороги, это тротуары, это внешняя фасады чистота города. важно не только это все сделать, но еще и поддерживать в течение года, научиться обслуживать город для того, чтобы он был приятен для людей не только туристов, но и проживающих здесь людей. и люди, которые здесь живут, они получат мотивацию для того, чтобы поддерживать эту, скажем так, идею, вот туристического развития, потому что все будут при этом получать выгоду с точки зрения посещения туристов и иностранных и, скажем так, с близлежащих стран всех наших бывших СНГ и так далее, потому что в этом только есть возможность развивать город, который на 80% окружен водой. Вячеслав, я знаю, что у вас в ресторане вы внедряете прям интересные идеи, которые можно перенести как модель города, на модель города, и это по освещению, по отоплению, буквально в паре слов, фраз. Ну, энергоэффективность сегодня очень модное слово, потому что с каждым годом мы ощущаем дороговизну энергоресурсов, да, и с, с точки зрения последних событий, произошедших в Украине, мы четко ощущаем, что нам нужно быть, чтобы быть богатыми, нам нужно быть бережливыми. А для этого нам нужно думать и о потреблении воды, и о потреблении электроэнергии, и о потреблении газа. Вот. Все это, естественно, приводит к мыслям о том, что есть на сегодняшний день инновационные технологии современные, которые используют весь передовой мир. И да, как говорится, скупой платит дважды, поэтому нужно, естественно, имея стратегию, Технологии применять, вот, применять технологии и в утеплении фасадов, что потребление газа снижает практически вдвое, и применять комплексные котельные, которые могут быть без потерь расположены в каждом доме, и, безусловно, заниматься энергоэффективным освещением на сегодняшний день, которое альтернативно имеет и солнечные батареи и так далее. Все это дает, безусловно, в конечном итоге через определенный период, период времени хороший результат. Я сейчас просто вывожу рецепт, да, то, что мы обозначили в самом начале, это видеть свои недостатки. Второе, что вы обозначили в течение беседы, это ориентироваться на клиента и смотреть на того, кто приходит к тебе и прислушиваться к его мнению. Кроме того, очень тщательно просчитывать риски и просчитывать эффективность того, что ты делаешь. Что еще, если одной фразой, вот рецепт успеха от Вячеслава. Рецепт успеха – это постоянно заниматься самоанализом. И если не хватает у тебя возможности понять, что ты делаешь не так, обращаться к людям с просьбой, чтобы они оценили твою деятельность. Я всегда открыт к критике, я всегда занимаюсь самоанализом, регулярно в жизни занимаюсь покаянием. Через покаяние я понимаю, что все мы несовершенны, все мы грешны, все мы имеем массу недостатков. и это дает, естественно, массу работы. Поэтому, когда мы сидим нога на ногу, и говорим, там «Да, мы уже все сделали, у нас все в порядке, мы самые лучшие, все замечательно, все, чек пропал. Uh -huh. Вот это успех, наверное, в этом приходит, что человек не должен останавливаться на достигнутом, он всегда должен понимать, что как только он достиг чего-то, ему нужно закрепиться и идти дальше. Иначе он смерти подобен восстановке. Спасибо большое. Я знаю, что у вас очень много интересного опыта, который мы сможем, с которым мы можем поделиться еще в следующих программах. Но сейчас наше время, к сожалению, истекает. Я вам благодарна за то, что вы пришли. Взаимно спасибо, что пригласили. Приходите еще. Всего доброго. Ну а наша программа доб «Добегай концу. Я обожаю вам в далого вечера. Знаходьте свой властный рецепт успеха. Слухайте наших гостей и то, что вам цікаво. Нехай счастить!